Маэstry выступают в двух. Это Илья Балдьон и Антон Кадарев. Они представят вам э, свой мастер-класс «Психология формирования человеческой сексуальности». было, спасибо. Ну, кстати, никогда еще риторика сексуальности не была такой скучной, потому что все спят почти. А есть мужчины в зале? Можно? Ну, понятно, что есть, просто чтобы Нет, увидеть. нету. Пита. Сложно. Нет, ну, сознание. да, количество, конечно. Ни в коем случае, никакой дискриминации. Наш мастер-класс и для мужчин, и для женщин. Просто хотелось бы манипулизировать мужчин, как-то приходить к нам. А, а так, теперь в чем суть? Ну, наше общество, как бы, делает такой сложный скачок социокультурный между гипертрофированным стадом постсоветским, ну, как есть, в полную сексуальную революцию. Поэтому неудивительно, что мы скатились к тому, что про мужчин известно только, ну, в общем, мужики хотят только одного. А, причем ирония в том, что всем понятно, чего хотят мужчины, кроме самих мужчин. Ну, реально, мы про себя ничего не понимаем. Вот смотрите, поколение 70-х, 80-х, то сейчас, ну, в самом расцвете сил. Ну, какое у нас было сексуальное воспитание? Родители с нами не говорили. А, ну, кому-то, может, повезло с девушкой, кому-то достались от старшего брата игральные карты с голыми тетками. Ну, это факт. И поэтому наш мастер-класс — попытка вернуться к диалогу, что это. То есть перед тем, как решать, было, не было, как это, а что это такое вообще мужская сексуальность, как она формируется, как мы ее переживаем. Ну, вот зовем и мужчин, и девушек, и передаю слово партнеру. Ну да, такое какое-то бытует мнение большинство, что мужская, мужская сексуальность отличается от женского. Вот мы хотим поговорить про это, и что мужская сексуальность больше как физиологичная, что ли, стимул Да? И вот мы хотим попробовать задержаться между стилом и реакцией, что происходит, поисследовать, поговорить про это. Поэтому приглашаем мужчин, особенно, чтобы поделились, поговорили, как это, ну и женщин, кому интересно послушать про мужскую сексуальность. Женщины. Это, конечно, несколько я отсутств... я ощущение да? арены, да, но да. при этом ну, как-то нужно объезжать эту некую форму. Такое количество людей ну, не, мы не можем остаться без ну, без какой-то импровизации. Поэтому предлагаем... То... Ну, если кто-то кто-то перевести против, я да, тут нет. Все, то нет то тогда то мужчины, то, пожалуйста, двигайтесь сюда к нам, да, женщины, то, да, вам придется немножко. <свят> <свят>

ты выпиши, ты гуляешь, то как раз, -то это как раз -то нормально. А вообще, если реально там что понравилась девушка, то доступность вот такая, она, ну как это объяснить? М -м Проститутка какая-то, гулящая, не знаю. Секрет, вот когда пропадает женщина. Ну да, когда она сразу показывает тебе, что все, я готова, то попадать интересно. Хочется быть, быть особенным. Интрига, интрига. Ну хочется как-то добиться да. ее. Вот в этом Возможно, возможно да. должен быть какой-то соблазн. Я добавил. Просто когда лично мне так, лично когда просто вот на само в руки идет, оно неинтересно. Оно женечка. Понятно. Сам процесс достает иметь какой-то личный интерес. Первый раз. У меня было даже такое, что я просто встречался с девушкой месяц, ну это немного, но я сейчас с девушкой месяц, с которой я познакомился в баре, и на следующий день я как раз на ее день рождения попал абсолютно случайно. И на следующий день мы уже как бы, ну, грубо говоря, встречались. Ну это, конечно, такое непонятно что, но сам факт того, что девушка красивая, интересная, но э, я проанализировал потом полностью весь этот месяц, и в силу того, что э, насколько легко у меня получилось стать ну, с ней на следующий уже день, у нас с ней, ну, ни разу не было секса. Хотя для меня месяц без секса это очень много. И э, это просто и вот, и вот как по мне, то... Очень, это очень важно, это сам процесс э, достигания, вот добывания вот, охоты. Вот. Ну, мы вернулись к охоте. Ну, мы вернулись к охоте, да. Но просто я, ну, я вообще я не просто, про охоту говорила. Я знаю, да. Вы говорили про что в девушках э, не нравится. Я говорила я... про какое-то навязчивое желание только трахнуть и... Потом. Я... Уже можно можно бы... я еще Это, а на, можно этот мне на этот вопрос. А потом нет. А, можно и на... всем будут задавать вопросы. Можно еще добавить, добавить еще, что как по мне, то женщина теряет сексуальность, когда она отождествляется с мужскими какими-то ролями. Когда она берет функции мужчины на себя ну, и забывает о своей сексуальности, о том, что она сексуальная. <плес> и, <плес> и, и, я я еще можно добавил буквально два слова тоже сюда. Мне кажется, немножко уже говорили об этом были вчера, что сексуальность женщина теряет, по крайней мере для меня, когда она немножко не уверена. Когда вот здесь какой-то фактор неуверенности у девушки, вот почему-то вот сексуальность сразу уходит. я пишу конкретизую, что со мной человечек родей, особенно стремятся, даже сильно когда сейчас давно и потому что они вважаю, більше з цього смачно работать. Потому что во сердце очень многие люди, чтобы как раз так матюкалось, такое очень двоякое. Я еще один спорт хочу добавить, что очень отворачивает, когда женщина не умеет принимать агрессию мужчин. Это каким образом? Агрессия — это не насилие, я хочу, чтобы вы это понимали. А что подразумевается под агрессией? Агрессия — это что-то такое, какая-то движущая энергия, то есть это природная эмоция, которая есть у каждого человека, и когда Женщина или защищается вместо того, чтобы стать на сторону мужчины, когда он агрессирует. Ну вот просто пришел. А он... Начальник, начальник наорал на него. Он пришел, он агрессирует, он взбешен. И женщина не знает, что цель. А где здесь секс? А при чем тут секс? Я ну, говорит не... за то, что отворачивает. И вот, в а, принципе, когда я такой встретил, встретил то да. эта женщина, в принципе, уже перестала быть а. интересной как как женщина. должна я поддерживаю. Ну, чтобы вам было радость. Встать на мою сторону. Это дело не в этом. сторону становится не надо. Понятно, если это твоя женщина, то она по-любому с тобой. Нет, это не по-любому. Я тебе мне кажется, что наоборот, ну, как бы, если ты уже говоришь о том, что женщина не принимает мужскую агрессию, ты говоришь о том, что она, допустим, не успокаивает. Правильно, не Именно. пытается как-то... Ну, становись на его сторону, встать. Подавать патроны. Подержи. Подавать патроны. Вот. А, это чтобы он еще ловился, чтобы выживать. Можно, старший, я не знаю, как про взрослого. Она может даже не доходить до насилия, но она может быть праздной, она может быть направлена на женщину. Если она этого не делает, если она начинает обижаться на то, что он злой ходит то это ну типа это уже не несколько... Ну, одна из тем довольно сложных для нашего общества потому что ну давайте по-хорошему по-честному у нас матриархальное общество ну, чисто да. культуральное да. ну после византийская культура и на женщине очень много всего а, ну и вот тут вопрос вот контрагрессии я тебя поддержу меня тоже если женщина старается будет сильнее меня или конкурировать со мной за агрессию ну то есть там не злись я, я злюсь она говорит не злись то ну да для меня это тоже про отторжение. Но вот с этим очень сложно обходиться. Вот вы хлопали, когда, когда что? Когда женщина не должна быть мускулинной. Mm -hmm. Ну да. И сколько вас пишет своему парню, ты купил дома хлеб, ну как-то так. Ну, то есть про контроль. Ну, в этом смысле очень ну, большой кризис мы переживаем, потому что женщины довольно ну, мускулинные у нас. Ну, ну, в смысле, вы видели все эти сказки? Вы какая там женщина, понимаете? И точно не... Ну, это мы не итальянцы. Дело спасибо вам за то, что вы сказали сейчас, на самом деле женщины сейчас самостоятельно кастрируют мужчин, ну, гастрируют, в смысле, перебирая на себя мужские Ну, в психологическом мужчину. смысле да, это вы, правда, вы... да. Ну, я, понимаете, коллизия, да, то есть мужчина хочет быть агрессивным, женщина вроде тоже хочет, чтобы мужик был агрессивным, но при этом, в смысле, я же тоже агрессивный, и как вам с этим обходиться? Ну, на, на этой почве, правда, много кризисов, семейных пар.